Я просто умею появляться и исчезать. Ну, неожиданно, грубо говоря. Я еще в Маринке, когда мы воевали, еще на проспекте, когда у нас было КСП, я там вечно своего командира роты пугал, потому что, ну, когда в здании мы были, я вечно появлялся и вечно его пугал, что я неожиданно появлялся. Ну и вот так вот привет и появился. Я пошел добровольцем в 22 году в штурмовые войска. Я как раз в военкомате просился, чтобы меня отправили в элитные войска. Я еще проявил, сказал, что я готов воевать. В ДШВ я попал только с третьего раза, потому что в 22 Росе был довольно-таки серьезный отбир. Тогда мне то, что повезло, то, что я свою службу начал со мной были одни боевые командиры, то есть там было абсолютно э, без разницы капитан, майор воевали там абсолютно все. Вот это меня очень мотивировало и очень радовало. 18 декабря 23-го року <coughs>, э, нас ротировали в Новомихайловку, а там было очень тяжелый, это было поле открытое. Там была только ямка и блиндаж, но этот участок фронта все равно нужно было держать. Ну, я за всю службу столько не стрелял, сколько за те трое суток. Нас начали давить вот это вот постоянно с двух сторон, штурмовать малыми группами. Мы как могли держали оборону, а потом просто ну, те, которые были на глазах, там протупили и запустили группу. А я, грубо говоря, открываю глаза и смотрю, их там уже такое казино, стоит человек 15. Ну, там было нецелесообразно нас брать в плен и выводить. Потому что там открытое поле. Там примерно где-то километров 10 надо было бежать. Ну, это риск для, для их личного состава и для нас. Ну, их командование поступил им приказ, чтобы нас расстреляли, ну, пустили в расход. А командир разведки сказал, что командир взвода нам ценнее живой, нежели мертвый. Ну, это ну, за И поэтому меня не расстреляли. К сожалению, лучше бы расстреляли по сравнению с то, что было в плену. А их просто взяли хвостом. Мы попали еще под обстрел, один этот разведос получил сильное ранение. Пана Евтеев ему еще помог его тащить. А я все это время думал, как бы мне оттуда съебаться, блядь. Но там такая установка, блядь, что ну, я бы даже не добежал. Хотя все равно надо бы лучше попробовать, лучше бы я бы не добежал. Но это уже такое. А, потом у нас все отвели, как я понимаю, штаб батальона разведки. Ну, начали допрашивать, все дела. Я-то прекрасно понимаю, как, как эта структура работает. Ну, что им нужно что-то дать э, в плане э, допросов. Ну, потому что если ты будешь просто молчать, это, ну, ничего, они все равно из себя все выбьют. Ну, а даже если ты врешь, ну, это надо понимать, как врать. То есть я хорошо знаю местность, э, поэтому я спокойно мог им, ну... Рассказываю все, что угодно, там, допустим, они меня спрашивают, все показываю на карте, где у вас, блядь, пехота, где у вас техника. Я говорю, да вот тут, вот тут. Вот, вот, вот". Вот часов пять допросов проходит, еще миллион допросов, говорит, а покажи на карте еще раз, где. Я говорю, так вот тут, вот тут, вот тут. Вот, вот, вот". Ага, ну, то есть на вот этом вот еще часто ловят. Ну, вот это чисто мусорские приколы. И я им также и навешивал по поводу, ну у нас командование. Ну, ассоциирую, чтобы легче было врать, допустим, с фамилиями своими одноклассников. Ну, это просто, чтобы легче было запомнить, чтобы потом ты не путался в своих же показаниях. То есть это мог часами там им такое навешивать. А то, что я им не сказал, то, что я доброволец. А потому что они бы меня казнили. Я сидел в, как они называли, Открытой тюрьма особо строгого режима. То есть нам ну, как с террористами обращались. То есть нам нельзя было ни глаза открывать, ни, там, ни голову поднимать. Там. Вот такого плана. Ну и еще там много чего интересного. Ну, особенно ко мне было особенное отношение. Что я предатель славянской нации. За то, что я командир, за то, что я десантник, за то, что я десит хотели мне срок давать. От 14 до 19 хотели мне дать. Сколько за голову вы пробовали в колонии? Полтора А когда поменяли, я, конечно, был поражен, потому что меня, конечно, поменяли. И когда я только вышел с автобуса, подошел, как сейчас помню, представитель 78-го полка, представитель ДШВ, сказал, ну, собрал у нас всех десантников, всех, которые там попали на этот обмен со всех автобусов, поблагодарил за службу, сказал, вы свой долг своей стране отдали, вы можете уволиться, а если кто-то из вас захочет продолжить службу, но ну, это уже лично ваше решение. Я говорю, я готов, давайте автомат, я поехал. Не, мне сказали, нет, так нельзя, надо сначала пройти реабилитацию, потом отпуск, а потом уже там, если не передумаете, приехал на реабилитацию, связался со своим побратымом, э -э -э, замкомбата по МПЗ. Я сказал, я готов вернуться на службу, он, блядь, сначала пройди у -у, реабилитацию, это все, если захочешь. У нас есть свой полигон, э -э -по можешь пойти инструктором. Он говорит, не-не-не, не, -не, -не я там, где пекло, там, где это самое, я там со своим опытом, я там нужен. Все, мое там, командование батальона было в Диком Восторге за то, что меня поменяли. Они ко, по, ко мне половина командования в Винницу приехала. Потому что я сильно переживал во время плена, чтобы я ну, себя накручивал, чтобы не думали, что я там предатель или добровольно сдался в полон. И я когда меня поменяли, да, э, на следующий день... Я созвонился со своим комбатом на тот момент, э, с Вороном. Я с ним ну, часа, наверное, два-три разговаривал. И он мне, когда вводил новые реалии войны, «Да я ***л!» Я говорю, Б***, что там с инопланетянами воюете? Что у вас там происходит, Я, конечно, удивился, Если ты там можешь быть, ну, дико там Раксом. Понимать, он стратег, стратегом быть это уже сейчас не сильно так актуально даже как мой на тот момент комбат говорит то что, а я его считаю шикарным но отличным стратегом то есть когда я с ним разговаривал я его каждое слово впитывал потому что он очень грамотный если какой-то штурм всегда отправляли его неважно в каком батальоне в какой роте всегда его отправляли потому что знаешь что он сюда ведет так конца и все сделают отлично. И даже он сейчас мне говорит, что если мои знания на полтора года были актуальны, то на сегодняшний день это ну, там процентов 10, до 10 максимум. Тот, кто -то хочет учиться, может очень быстро научиться. Сейчас всю душу вложил в свою службу. Но я живу этим. Раз уж мы начали воевать, значит надо воевать до конца. Иначе зачем это было все начинать? Но я пойду до конца, как оно не закончилось.